Всем привет! Сегодня видео о том, что скрипели плитки на полу. Вот дверь, вот входная. Вот это вот насыпаешь, когда на входе. Это скрипели. Здесь как раз отваливались уже швы. Я их зачистил полностью. И как мог. Мне это надоело, смотрел всякие ролики, переживал, что ставить, что не ставить. Взял клей ПВА, вот тут клей эластичный для плиток, шприц, и заливал где-то по 2-3 раза. Причем много заливал, не жалел. Здесь аж прям выпирал клей. Оставил на ночь, придавил грузики. Снял утром грузики. Сейчас наступим. Вот. Скрипа нету. Плитка не играет. Так что сейчас буду затирать швы. Вот все. Ставим лайки, подписываемся. Очень полезный совет для меня. Остальные попробуйте, посмотрите.